Мы находимся в Доме образования и культуры мастер-класс. Целую неделю в этих стенах проходил фестиваль актуального украинского театра, организованный легендарным украинским театральным режиссером Олегом Липциным. фестиваль подошел к концу и хотелось бы вас, Олег, спросить, как организатора, все ли ваши ожидания от проекта оправдались? Лен, ну, конечно, нет. Конечно, нет. И было бы даже наивно думать, что они могут быть оправданы, оправдаться все. И вообще я в этом смысле всегда, практически всегда испытываю неудовлетворение. И это я, я без кокетства говорю, здесь ничего особо радостного нет, но нет, я но это не, я отношу это только на свой счет, и на счет вот, как бы того, как, ну, на неумение какое-то мое и, вот. Но с другой стороны, конечно, были прекрасные моменты в этом, и для меня крайне ценные, очень дорогие. И я человек уже взрослый, и я знаю, что, так сказать, не только белого не бывает, как и только черного не бывает. Вот. Поэтому я ценю вот именно это, эти перепады. И, конечно, буду помнить лучше. Лично для вас, Олег, были ли какие-нибудь открытия на фестивале? Возможно, вас кто-нибудь из участников удивил? А, Лен, ну, конечно, конечно, были открытия. Хотя там открытие, может быть, слова, слово слишком громкое. Но ну, на самом деле было несколько моментов, которые меня довольно серьезно... На меня подействовали, значит как впечатление от спектаклей. И в этом смысле я не, не, не хотел бы никого выделять отдельно. Но я хочу сказать, что мне для меня очевидно, поскольку я знаю всех ребят, вот моих бывших студентов, для меня очевиден их рост и такое взросление, зрелость. Понимаете, когда это видно потому, как спектакли, которые они представили, привезли, как они имеют цельность. Как они э, стильны, понимаете, как, как выдержано. Вот там, там слышишь уже руку достаточно опытного художника, который делает эту работу. Вот. И это было очень приятно для меня, потому что это никак не моя заслуга, а это вот их рост личный, вот, и это замечательно. Ну и у меня из моих самых больших впечатлений, это я бы отнес к ним два вечера. два театральных творческих вечера, которые здесь проходили. Это первый вечер театрального клуба, и это вечер третий поэтический. Для меня э, вот эти вот э, события были такого масштаба действительно большого счета, потому что в них происходило, во всяком случае, на моем, по моему ощущению, происходило какое-то э, для меня волшебное преображение знаете, я не ожидал, и никогда не мог себе представить, но собственно я знаю вот это явление. Ты что-то там себе представляешь, как-то готовишь, как-то как, -то, как -то можешь себе пред... ну вообразить, как могло быть, а потом что-то начинает происходить и ты просто тебя тягивает и куда-то уводит. И вот этот вот вот эти два вечера в этом смысле были для меня, наверное, самыми с ну, вот серьезными открытиями и потрясениями во время фестиваля. Но еще раз хочу сказать, что я очень доволен тем, как, э, как ребята все представили свои работы, как это серьезно, как это толково, как это без понтов, э, вот, как это, что называется, с царем в голове. Лично меня больше всего удивила работа «Контрабас», спектакль молодого французского режиссера Вансана Марге. Честно говоря, после контрабаса с Константином Райкиным многие критики достаточно скептически относятся к новым воплощениям сюжета Зюскинда. Каково ваше мнение? Знаете, во-первых, я, я хорошо знаю Иван Сана и Жиля Оер, который играл эту роль, этот монолог. Я неплохо знаю сам текст, и я знаю спектакль Константина Райкина. Я бы вообще их не сравнивал. Я, я, я думаю, что это... Мы говорим как бы о двух разных э, театрах, о двух разных принципах вообще организации театра. Понимаете, все-таки э, в случае Райкинском это огромный театр, как, понимаете, машина, которая работает на э, талантливейшего художника, которым является Константин Аркадьевич Райкин. И, э, о чем тут можно говорить? В этом случае, в случае вансанового спектакля... Мы имеем дело с каким-то человеческим, в первую очередь, поступком. И в этом смысле для меня то, что происходило, и то, как происходило, я сейчас не буду в эти подробности вдаваться, но э, вот эта катастрофа, которая буквально случилась, фактически, и как она преодолевалась, для меня этот, вот этот процесс не сопоставим э, с повторяющимся, пусть даже высокохудожественным, явлением, как, как спектакль московский, понимаете? То есть, конечно же, я один раз лучше увижу человека, как он стоит против судьбы, понимаете, на, на юру, что ли, на, как, перед другими, и не сдается, и держит. Конечно, для меня в этом какая-то энергия немножко другая, поэтому я не могу даже сопоставить. Я, я понимаю, почему вы выделяете эту работу. В ней, в ней был вот этот момент. Это момент даже не, не художественный уже, а человеческий. Понимаете, что, конечно, сильнее. Олег, вы много раз говорили, что фестиваль актуального украинского театра это разовый проект, и вы не собираетесь его в дальнейшем продолжать. Не поменялись ли, не поменялось ли ваше мнение за время фестиваля? А, знаете, у меня, в общем-то, ничего не изменилось. В том смысле, что я ведь не продюсер, я не организатор. Вы, вы, наверное, поняли, вот, видя меня здесь, как я метался, что я, конечно, не умею организовывать. Э, так, э, вот такие мероприятия, как положено. Ведь я беру на себя, все завязано на меня. И в результате я, конечно, и полноценно, и организационно не могу действовать, и творчески э, тоже. И поэтому, конечно же, э, я думаю, что у меня, во всяком случае, не возникло никаких изменений по отношению к этому. Но мне кажется, что для мастер-класса э, вот такая вот затея, она может оказаться достаточно интересно, понимаете, потому что все-таки у вас есть для этого и силы, и организация, и место, и э, ну а вам не обязательно в этом смысле зацикливаться на кого-то конкретного меняли или еще кого-либо. Вы можете каждый раз выбирать какую-то новую фигуру, например, понимаете, которую вы посчитаете достойной и работать на, ну вот понимаете, да? И я я я был бы только счастлив, если бы в принципе вот эта наша идея, которую мы сейчас с вами вместе осуществили да, начало ее когда-то в сентябре, вот первым нашем интервью, вот если бы эта идея продолжалась. Но не думаю, что я э, поднялся бы еще раз в ближайшем будущем, вот как организатор. Я в э, очередной раз убедился в достаточной ограниченности своей в этом смысле. Впечатлений много, и они такие разнообразные. Не скажу противоречивые, но действительно разнообразные. В первую очередь, конечно же, как человеку, который знал театральный клуб еще тогда, когда он только начинался, и когда действительно это было что-то очень яркое, очень... Ну, не похожие на все остальное на карте театрального Киева. Вот, конечно же, было очень приятно это все вспомнить. Вспомнить людей, которые делали, э, не похожий на э, разрешенный театр того времени. Ну и, конечно же, посмотреть то, чем занимаются вот эти знакомые, любимые люди, в, в частности, Олег Липцин, э, чем они занимаются сейчас. Посмотреть, что Липцин действительно прекрасный актер, что он показал и на сцене, и показал демонстрировал отрывки из фильмов, вы были на вечерах и видели вот то, чем сегодня живут люди, которые занимались, которые делали театральный клуб. Ну и, конечно, программа. Липцин показал своих учеников. То есть это не только то, что он делает за рубежом, это и то, что делают его ученики в Украине. Від майстер-класу взагалі завжди враження дуже затишної атмосфери, і недаремно ви називаєтеся домом. І коли було озвучено, що це буде фестиваль з іноземними виставами, я очікувала, що все це буде трошки іншої форми, як класичний фестиваль. А виявилося все дуже камерно, дуже інтимно і дуже особисто. Мені здається, що на виставах я, на жаль, не знала всієї публіки, але мені здається, що були присутні особисті друзі Олега Ліпсона, організатора, тому що формат спілкування був настільки легкий, що всі компанії незнайомих людей особисто я свого почувала дуже легко, вільно і приємно. Ну, Окрім того, що побачила прекрасні вистави, яких не бачила тут того самого Донецького, Львівського автора, не кажучи про сьогоднішню прем'єру і про фарбузьку надзвичайну п'єсу Контрабаско Патрію Жескіду. Тому маса емоцій величезне вам спасибі і тримайте в такому дусі, тому що ну, це дійсно особливість фестивалю, його, його інтимність, його камерність, його домашність. The revolution will be the objective of the